Первое, что я сделал, чтобы не разбирать болгарку целиком, оголил провода вот здесь и прозвонил с вилкой. Провода прозваниваются, сигнал есть, то есть провод где-то здесь не оборван, хотя есть тоже места проблемные, так скажем. Вот одно проблемное место еще есть. Поскольку провода прозваниваются, болгарка не включается, поэтому разбор ее неизбежен. Сейчас буду разбирать ее и смотреть, что там дальше случилось с ней. Открутил голову, получается, достаем эту часть. Ну, вроде бы нормально, еще износа особо нету никакого. Открутив еще 4 болта, которые идут вдоль корпуса, снял верхнюю часть моей болгарки. Сейчас тоже я открутил болтики, которые крепят вот этот основной корпус. Сейчас разъединю вот эти вот две основные части. Посмотрим, что там у нас отвалилось. Вот так выглядят внутренности моей болгарки. Сейчас буду тестером прозванивать то, что можно здесь прозвонить. И буду искать причину. Начал доставать внутренности из корпуса, чтобы прозвонить все. Еще не успел даже тестер включить. Начал доставать. И вот он, оборванный провод. Естественно, причина в нем. Не знаю, что это за провод, но думаю, уверен в том, что он влияет на запуск болгарки. Вот еще раз вам покажу. Это провод на клемму. Клемма получается, и клемма у нас идет на вот этот вот включатель. Клемма одевается вот здесь. И один из проводов, из двух проводов, перегорел, заплавился. Там я говорю, что она перегревалась, жабры были забиты. Естественно, мой косяк. Безусловно, но вот такая вот проблема. Блин, хорошо, что я не понес в ремонт, а решил залезть впервые в жизни в болгарку. Боялся, вот, не решался, и в итоге залез, и вот такая вот обнаружилась здесь проблема. Так что сейчас восстанавливаю провод, собираю болгарку и зачищаю дальше машину. Потому что болгарка намного быстрее и лучше чистит, чем дрель. Все провода уложил, собрал основной корпус. Сейчас закручу болтики в основной корпус, 5 болтиков здесь. И заизолирую, естественно, все провода. Обратно все заизолирую. Вот, и буду собирать шестеренку большую, корпус, голову вот эту вот соберу. И все остальное. Сейчас пособираю и покажу вам результат. Будет работать или нет. Ну все, наконец-то собрал я болгарку. Все болтики зажаты, закручены. Все как и должно быть. Давайте включим с вами вместе в сеть наше чудо техники. Включил в сеть. И нажимаем на кнопочку пуск. Болгарка работает. Вот, сама работает, все отлично. Блин, ура! Вот и все. Такой оказался, ребята, просто ремонт. Здесь я тоже заизолировал. Все заизолировал. Объясню, почему я порезал провод возле корпуса, чтобы прозвонить провода. Потому что, если честно, почему нельзя было разобрать корпус и там уже прозвонить? Я, сделал всего лишь надрез. Как бы это просто и легко, но так делать не нужно. Я боялся лезть в корпус на болгарке, потому что не был знаком с устройством болгарки. Думал, что там все сложно, как все повываливается нафиг, потом я фиг соберу. Как-то так вот были мысли такие в моей голове. Но, ребята, не бойтесь, разбирайте свои болгарки, ничего там сложного нету, и у вас вполне может оказаться такая пустяковая поломка, как у меня. Я, если честно, не могу даже представить, что сказали бы мне в ремонте. Могло быть такое или нет, что мне сказали бы: вам сегодня повезло, у вас тут пустяк, давайте совсем там копейки и счастливого пути, мы отремонтировали вашу болгарку. Или сказали бы: о, тут и то, блин, ужас. Вот. Пишите, какой сценарий был бы в ремонте, скорее всего. То есть заплатил бы я там пару рублей или не пару. Вот, но тем не менее, какая разница, что сказали бы в ремонте, если мы отремонтировали это своими руками. Я еще раз повторюсь, не бойтесь лезть в свои болгарки, ничего сложного там нету. Все можно прозвонить обычным тестером за $5. Вот, и все можно узнать. Устройство там очень простое, так что не бойтесь.
Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем пока. Пускай ваши электроприборы работают долго и радуют вас.